Да, Поздравляю вас с победой. А, Скажите, пожалуйста, вот казалось бы, сезон закончился для нас и для вас, и, ну, для нашей вашей команды, невопытанием в плей-офф. Но ваши ребята боролись так, как будто это игра очень важное значение имеет. Это настрой тренерского штаба или они сами вот как? Что это? Наверное, все-таки вам вопрос. Ну, однозначно, это настрой всех. И, в первую очередь, тренировок, конечно, все-таки тренер должен быть хорошим мотиватором. Это ну, не секрет. Но ну, мы сами прекрасно понимали, что это, хоть мы не попадаем в плей-офф, но, вы говорите, что он закончится давно. Нам не давно. Сегодня. Вот сейчас закончится. Вот сейчас он закончится для нас. Понимаете, у каждого свои задачи, у каждого свои бюджеты, каждый свои бюджет, и для нас это тоже, я считаю, небольшой успех. Девятое место, первое после плей-офф место, это... И мы были мотивированы однозначно. Мы сейчас, я считаю, что последний вот месяц набрали неплохую форму. И почему нет? Почему не выиграли? Почему не закончить сезон на мажорной ноте? Тем более, вот в прошлом году мы тоже обыграли Николая, но эта игра ничего не решала. Эта игра решала девятое место, и это девятое, десятое. Ну, кому-то это ничего, а кому-то это может какой-то... Ну, в любом случае, мы выходим на площадку, мы хотим выиграть. Так и получилось, что это действительно настрой тренерского штаба, настрой руководства клуба, настрой самих игроков, которые захотели выиграть, которые... Да, были нюансы, игра не самого лучшего качества. И, та, и с той, и с той стороны. Но мы, я считаю, что, наверное, все-таки немножко больше хотели выиграть. И и удача где-то на нашей стороне была и все-таки какая-то закономерность в этом есть спасибо. что можете Привет. так ну как капитан тут уже все почти сказал и если не говорим о мотивации да конечно я хочу сказать спасибо ребятам настрой был нужно на нужном уровне и не было тоже мотивации от президента клуба и руководства да на эту на эту игру и и, конечно, мои коллеги, тренера тоже как бы все сделали, чтобы сегодня показать. Тот баскетбол, который мы показывали, потому что все-таки нелегко. Позавчера мы играли в Феро и приехали, да, и все-таки какой-то усталость был. И эти показатели, которые тут показывают, да, щит, как вы видите, мы его уверенно выиграли. И знаем, какие проблемы были Николаева, но тоже хочу отдать дань, дань противнику, да, боролись, и не, не легко давалась игра была все время качели туда-обратно и для зрителей, я думаю, очень интересно это было. И также хочу сказать спасибо и зрителям и, и, и противникам, что как бы дали нам такой хороший бой и и приятно закончить сезон с выигрышем, да. Хотя мы ставили цель попасть в плей-офф, но не попали. Но были какие затруднения, проблемы, но это уже будем анализировать вместе с руководством и готовиться к следующему сезону. Скажите, пожалуйста, а вы сохраните своих основных игроков в новом сезоне? Но а еще об этом речь не шла. Шла речь, и все время клубы и руководство клуба об этом думает, и ведем переговоры, и есть замыслы. Но, конечно, сегодня я не готов вам это все выложить, да, и так что это будет процесс, да.

Сегодняшнюю игру и психологическое состояние нашей команды Сегодняшняя игра была что равная. Мы боролись и играли достойно, поэтому там они забили просто пару мячей, которые предошли в ходе игры. А в целом хочется сказать всем спасибо, большое спасибо болельщикам. Извиниться может быть за невыполненную задачу перед руководством, перед болельщиками, но я считаю, что за весь сезон мы не один раз порадовали домашнюю публику хорошими победами, поэтому как бы вот и все. Спасибо. Последняя игра которая мало что решала. Конечно, может быть, девятое, десятое место она может быть решает, но как это и ваш болельщик пришел поддержать команду. Mm -hmm. да? В прошлом сезоне такого не было. Когда мы провалили его в зале не ходило столько зала. Ходило, может быть, две трети зала, но чуть меньше. Сейчас почти полный зал. То есть команду видно, команду поддерживают. Команду, наверное, верят. Но такой вопрос может быть не Ну вы, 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 но... вы уже, сам ответили на этот вопрос, что вы задаете и потом отвечаете. То же, про, про... Не... правильно вы сказали. Сегодня не было ни Митчелла, ни, ни Шейвиса. А, вы знаете, пожалуйста, причины? причины. они. Опа. Да. Даже не было на скамейке. Да. Есть по слухам, что Шейвис уехал куда-то там уже далеко с Николаева. А, Больные они. Но вы все равно испытываете какое-то такое радостное настроение, потому что сезон закончился. Не, ну, вы задаете такие интересные вопросы, что надо улыбаться иногда хочется, тоже. Это, хочется немножко повеселиться, потому что не хочется обрушиться. А конечно, конечно, не хочется. Ну, если я был более серьезным. Что сегодня? Ну, равно игра ну, сами видели. Хотели, я думаю, что эпизод с Чумаковым решил исход игры. Мы, ввели в, в том момент, молодец, он получил против него, сделал неспортивный фол. Он завелся, там уже на скамейку бежал, там драться с этим большим. И потом сразу сделал ответный неспортивный фол, и мы получили 5 очков. И это был такой решающий момент ключевой в игре. Это, я думаю, потому что игра вся, вся была равна, и там Решили нюансы. Вот этот был один из нюансов, который решил исходность результат. Ну, когда этот был э, неприятный момент с Чумаковым, еще там, когда его по уда ударил, не ударил, ну, было серьезно. И, видно, видно, мы сидели рядом, он уже там что не матюкался, там, я ему сейчас дам. А, никто не мог вам подсказать, что надо его тут же выстрелить на скамейку, тут же. Ну да, да. Я думаю, я не думал, что он так среагирует. Просто, ну, такая реакция будет. Думал, что успокоится, но не успокоился. И получилось, что он не забил еще один серфной. это 6 очков, входа 6 очков. Ну, вот так. При равной игре, когда у нас было плюс 2 или сколько там очков? Так, так, так в таких играх, где вот результат все время идет ровно, там один плюс, второй плюс, и вот такая ситуация решает. Потом гнаться за этими 4-5 очками очень трудно. Сам самом команды равные. Оба команды радовал то, что оба команды сегодня не отыгрывали. Матч обвились за победу. Так что и приятно, что хотя бы показали публике, что мы не сдались и играли до конца. Мы на сегодняшний день на данный день, на данный час, на минуту. Вы оставитесь главным тренером МБК Николаев. Какова будет ваша дальнейшая судьба, вы сами знаете или нет? Был у вас какой разговор с Николаем Васильевичем? Ну, когда будет какая пресс-конференция, узнаете все. И опять же, мы в третьей пресс-конференции задаем один и тот же вопрос. Будут ли изменения, не на же феймерной будут ли изменения в команде, если вы останетесь главным тренером? Ну, мы собрали почти новую команду в этом году с нуля. Я думаю, если мы будем опять так же делать, Трудно будет играть и следующий сезон, так что, я думаю, костяк должен остаться, 60-70% игроков должны остаться в команде, чтобы она дальше э, развивалась, потому что, сами знаете, всякие циклы есть, чем, э, олимпийский цикл и чемпионат мира цикл, два года, олимпийский четыре, так что, надо смотреть вперед и не надо все, каждый, каждый год менять всю команду, чтобы потом на следующий сезон результат был, был получше, и команда была сыграннее. Шкатки, итог по сезону чего, где не хватило, чтобы попасть в итоге в ходу? Ну, вот третий круг провалили, в самом деле. Сколько игр? Три, два, одно очко. Я, можно говорить, там не повезло, что там кто-то сгладил, но я думаю, там некоторые моменты, где мы грубо, наши игроки грубо ошибались в элементарных ситуациях, где мы проиграли одно очко, два очка. И ошибались опытные игроки, это, это самое обидное. Если мы играли и ошибались молодые, я бы понял, но в третий круг, в принципе, следили опытные игроки. Мое мнение такое. не мнение, а вердикт, потому что мы анализировали эти ситуации. Там. И то, что вы видели, в среднем много ошибок было, очень много у Митчелла и у Шевиса. За каждую игру 3, 5, 6 ошибок. То а сегодня у команды вместе 6 ошибок. Видите, где проблемы? Тоже без них. Без них. Так что сколько ошибок они вместе каждую игру сделали, это тоже влияло на исход игры и на исход результата. Так что... Сегодня сумасшедший матч от Игорь Майя, как всегда. Не всегда мне получилось забросить много очков. Но мы смотрели, он подбирал и под своим щитом, и под чужим щитом. А где, сыр? где же пошли вы сидите? Кто-то под своим. Мой, мой боец, мой боец. Мама такой маленький, я буду бояться, прыгаю идет в борьбу. смерти, ли вы сохранить этого великого рядка? Для вашей команды заметили, для Украины Будем думать. Наверное, что, уже глаз положил, но не один. мне кажется. Но ну, есть вопросы еще? По легионерам как-то обсуждался а вопрос? Есть? Ну, по легионерам так. Мы думали, что Майо и Фейбер надо их как-то удержать. Но это уже вопрос денег, сами знаете, это не просто. Шейвис и Мичел уже, наверное. Я думаю, что нет, да. Бай, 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 бай. Спасибо. Ну, спасибо, да. Спасибо. Спасибо вам. Все такие были прекрасные матчи. Спасибо вам за, за, за вопросы.